בוקר טוב לכולם. אשקלון, חוף הכי צפוני. Доброе утро. Ашкелон, самый северный въезд, самый северный пляж. Сейчас 6:26, 18 августа 2021 года. 18 לאוגוסט 2021, 6:26 בבוקר. גלים, כמו שצריך, קצב. הנה אשקלון. אשדוד. אוקיי. הסט אולטרה-לייט. המקל Silver Stream. Макель Мирусия. Серебряный ручей по-русски называется. Salamander Multi-Solid Special Blank. המקל מייצרים בקוריאה. הפעם אולטרה-לייט. אולטרה-לייט סוליד. מ-0.8 עד 9 גרם. סוליד. קצה לבן. יש לי עוד 2. לאותו מקל יש לי מידיום מ-3 עד 18 והארד סוליד מ-6.38. צבע צהוב ואדום. מי שעוקב אחריי רואה את בסרטונים. כאילו מקל, שתי חלקים, רק שיש לי 3 חלקים האלה, החלק השני למשקלים שונים. Удочка серебряный ручей Salamander Multi-Solid производится в Корее. Российская компания. Кто знает, кто не знает. Серебряный ручей. Двухчастник. Второе колено. Есть 3 вида. Есть ультралайт 0,8-9 грамм, медиум 3,18 и хард 6,38 732 МС3. Различается ультралайт белая вставка, желтая и красная. А роллер Shimano Stradic 1000. חוט 0.8. בקצה חתיכת פלורו וכמובן דמוי. חיקוי לאיזה שלא יודע מה, לא זוכר, מאלי אקספרס. Попробуем вот такой 3,3 грамма контбас. Контбас. Вот такой вот веселенькой расцветочки.
Отлично. Брос. О. Есть. Есть. Вот она, вот она, вот она. Вот она, рыбешечка. Пришла. Кто там? Опа-па-па-па. Сарагус. Отлично. Хорошенький. Ух ты. Отличный сарагусик. Очень даже неплохой. Тихо, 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 дружок. Не надо меня дергать. Очень даже неплохой сарагус. Но сарагусов сегодня мы не берем. Открой рот. Молодец. Ай. Открой рот, сказал. Люди хотят посмотреть. Ах ты. Класс. Сарагус и айома байта. Ушел. כבר רציתי ללכת מפה. אוקיי. אם יש פה סרגוסים, נשארים פה. Я уже собирался уходить. Но раз здесь есть сарагусы, может быть и бананчики появятся. Есть. Точно, они там. Наверное, сожрали. Опа-па, практически съели. Сарагусы. Сарагусим башета. До квартов. Мицуян. Шахлю квар. Не, на месте. О, ничего себе. Вот это удары. Вот это удары. Вот это был удар. Пожрали? Практически стянули. איזה תקיפה. תקיפה אזורית. Так, что, может у меня... Нет, просто...
ברור. בוא נזרוק לשם. יש תקיפות. Есть. Нет. Вот дает. Понера. Не, еще осталось. טוב, החלפתי את הג'יקט צורה שונה, גם 2 גרם. בואו נראה. Есть. О, хорошенький. Хорошенький. Иди сюда, родной. Иди к нам, родной, в гости. Стоять. Что ж вы все так прыгаете? Стоять, я сказал. Ладно. Пойдем другим путем. Класс. Класс, класс, класс. Красавец просто. עזבתי את המקום שמה. השעה 8:30. כן, 8:30. או שנגמרו שם הדגים, או שלא רוצים לאכול. תפסתי שם 2 סרגוסים יפים. וזהו. טוב. עכשיו נלך לשם לשובר החדש.
Так, я перебрался в центр, ближе к Марине Ашкелон, на эти пляжи. Здесь поспокойнее, волнорезы. Там я поймал парочку сарагусов. И все, и закончились, наверное. Сейчас пойду туда, к новому волнорезу. Посмотрим, что там. Окей, буллер 6 грамм. Есть. О! Да стоять! Стоять, я сказал. Ушел.